Вільний простір будні вітаю. Ви дивитеся вільний простір будні. Для вас у студії працює Катерина Свириденко. Чи чекає на Запоріжжя суспільний вибух, і що це таке? Сьогодні поговоримо з заступником керівника соціологічної компанії індепендент Ресерчен Груп Аскадом Ашурбєковим. Вітаю вас, Аскаде. І одразу таке питання про найголовніше: Чи стала влада більш відкритою? Наша ну як показують соціологічні дослідження, К сожалению, наша власть відкриття не стала. несмотря на те тезисы, которые декларировались вот событиями конца прошлого, скажем, конца 13 14 годов, с Майдан, как бы все вышли по знаменам очистки власти, открыт, открытого диалога между властью и населением. К сожалению, сейчас мы это наблюдать не можем. В конце года, в декабре, мы провели социологическое исследование среди запорожцев. И задали... как самое звучало? Питание, как вопрос чувствую? звучал, насколько Там был комплексный вопрос. Там горожане говорили, насколько изменились положения в различных сферах жизнедеятельности, в том числе по открытости городской власти. И вот 52% сказали, что в этом процессе ничего, никаких изменений не наметилось. Мы дороги маємо графику результаты цього дослідження. Давайте зараз подивимся. 26%. 26% сказали, 26,2% сказали, что только ситуация ухудшилась, и только вот э, улучшилась, сказала 9,4%. То есть большая часть, более чем три четверти опрошенные сказали, что ситуация либо осталась, либо стала хуже. А такие официальные данные, сколько респондентов брали участие в, в исследовании, кто замовник, какая похоб, какой век, какой зрис в исследовании? В исследовании участие 600 респондентов, ну это, в принципе, оптимальная выборка для территории, схожей с, запорожским, с городом Запорожье. Репрезентативно оно было по полу, возрасту и району проживания. То есть опрошенные отражали по всем основным демографическим характеристикам общее население города Запорожья. Исследование было проведено по собственной инициативе компании в рамках вот такой системной работы по изучению общественного мнения. Мы нацелились все наиболее актуальные общественно-политические события, их мерить, замерять и писать ну, данные на суд общественности. Вот в рамках этого было проведено исследование итоги года 2014, и этот вопрос был в анкете по этому исследованию. Ну, давайте повернемся зараз до графики, посмотрим, что, вважаючи, ніяк не изменилась открытость и 52,8%. Сотки погіршилося 26,2%, і З відповіддю не змогли визначитися 11,6% і сказали, що покращилося. Найменший показник 9,4%. Як ви вважаєте, чому такі показники? Чого влада зробила чи чого вона не зробила для того, щоб покращити такий показник? Ну, так или иначе, мы, как бы, мы за отправную точку берем события Евромайдана. Евромайдан, он как бы дал населению Украины и, в частности, города Запорожья, ну, скажем, высокие ожидания. Высокие ожидания в изменениях открытости власти, построении диалога, ну и вообще в изменениях ее деятельности. Как показали события, последующие за этим, то есть в течение этого года, люди увидели, что особо каких-то таких глобальных изменений в деятельности власти не произошло. То есть, в принципе, действовали старые механизмы. В этом мы могли видеть и по ситуации с Верховной Радой, по голосованию Верховной Рады нарушением процессуальных процедур, принятием решений, которые без опубликования каких-либо документов. Схожая ситуация была и в городе Запорожье. То есть это общая государственная тенденция, которые проявились в нашем родном городе. Поэтому эти показатели не удивительны, они скорее отражают вот те тенденции, которые происходили в власти на протяжении всего этого года. Это и выборы Верховную Раду, которые процедурно происходили, в принципе, так же, как и выборы 2012 года. И с подкупом избирателей, и с нарушением законодательства, реакции со стороны, скажем, и президента, и сейчас здесь действующей коалиции, действующей власти, но ну, по причине этого, как таковой, мы не увидели. Поэтому я думаю, что все эти вещи, они нашли отражение в общественном мнении. Поэтому ну, для нас эти результаты не удивительные, И в большей степени, я думаю, что на данном этапе они, то, что они есть, то, что они обнародованы, это хороший сигнал для власти, чтобы задуматься над тем, правильно ли она действует и в правильном направлении идет развитие ситуации. Вы казалось, что вы за властной инициативой проводили самое это исследование, А чему самое такое питание? Вы задались таким питанием. Ну, мы измеряли наиболее важные сферы жизнедеятельности города и горожан. То есть мы, мы спросили про преступность, коррупцию. Мы спросили про состояние, про благоустройство города. Мы спросили про открытость власти. Мы говорили о образовании, о культурной сфере. Развитие климата для бизнеса. То есть все сферы, которые касаются горожан, мы не спросили, как по их субъективному мнению, насколько они улучшились и ухудшились. То есть мы не претендуем на какую-то истинную последнюю инстанцию. Но вот горожане в целом оценивают ситуацию именно таким образом. Но открытость власти как основной из маркеров изменения в обществе. Поэтому ну, непосредственно задали этот вопрос. Чи проводили вы подобные исследования в 2013-2012 годах? Но именно по открытости власти нет. В 2012 в тринадцатом году у нас были вопросы по благоустройству, по, по ЖКХ, то есть мы смотрели до этого оценку власти. А открытость власти мы уставили впервые, потому что, как раз это, скажем, так, один из общественных трендов этого периода. Можливо, людей стало більше відкрити Таке чтобы вы почали зараз больше, то тобто це для людей зараз одне з найцікавіших питань стало. А раніше такого не, було. Чи це не так? Ну, мы сейчас, как бы скажем, эпическим путем мы это не можем проверить. Но, естественно, по косвенным маркерам, потому что мы видим в информационном пространстве, то, что мы как бы общаемся с людьми, анализируем вторичные источники, мы видим, что все-таки деятельность власти сейчас привлекает все больше и больше внимания, потому что ну, власть, ситуация, тяжелая ситуация в стране, в регионе, социально-экономические трудности, они все-таки, э, власть несет за это большую ответственность, по крайней мере, в, по мнению горожан, горожан и жителей страны, поэтому непосредственно ее деятельность привлекает больше внимания. Поэтому горожане сосредоточены на этом, хотят больше получить информации, ну и тем самым обусловлено в определенной степени негативные оценки, потому что обратной связи как таковой они не видят во многих случаях. А як взагалі відбираються ті питання, які хвилюють зараз людей найбільше? Тобто яким чином це встановлюється? Якісь також є паралельні дослідження? Звідки ви берете ну, інформацію? Вчасно, ми какби задумав випроси анкети, ті вставляють інші питання, Ми опираємося більшій степені на домініруючі якісь процеси в. в информационном пространстве и наиболее, наиболее скажем, волнующие граждан, по нашему мнению. Потому что, ну, допустим, мы мерили ситуацию по приезду, тогда была ситуация вокруг Александра Сина, приезжали Галяшко, uh -huh. по скандальной сессии Горсовета, то есть мы, был блок вопросов по этому, по оценке деятельности президента, правительства и непосредственно по, всей, по всем сферам жизни деятельности. То есть, ну, социологи, они реагируют на вызовы дня. Вот есть в повестке дня вопросы, которые касаются там, отто внешней политики, но потом мы должны как бы их мерить, потому что, ну, люди, хотят объективно получать информацию. Потому что в чем мы сейчас сталкиваемся? Что многие политики, общественные деятели в том числе, очень много апеллируют к общественному мнению. Они говорят о каких-то людях, которые народ считает, население считает. Но подкрепляется ли на самом деле чем-то, какими-то данными? К сожалению, не подкрепляется. Вот поэтому социологи, они должны как раз по всем этим основным показателям, которые звучат из уст лидеров общественного мнения, все-таки давать объективную картину и показывать, какая ситуация есть на самом деле. Вот, Такое вот, питание открытости влады. Чем могло бы на части, более популярным Саме через те, що в нас зараз обирається європейський вектор розвитку в політиці, і там важливе це питання відкритості влади. Ну, є такий, у всякому разі, стереотип: що в Європі влада більш відкрита, більш доступна. Чи це з цим не може бути пов'язано? Ну, звісно, і з вибором європейського путі розвитку, ну і в першу чергу, в тому, що Открытость власти и построение эффективного диалога между властью и населением ⁇ это один из главных вопросов повестки дня, который стоит еще, я думаю, где-то с января 2013, 2014 года. То есть по открытости власти связаны те процессы, которые происходили на Майдане, те процессы, которые происходили по свержению режима Януковича и другие процессы. Потому что это один, одно из требований людей, чтобы власть стала наконец-то более открытой, чтобы можно было ну, налаживать эффективное взаимодействие. Поэтому ну, не, не, именно поэтому этот вопрос так актуален сейчас. А чи взагалі існує діалог між владою и народом? Ну, я думаю, что это просто, на самом деле, риторический. Формаль... По формальным признакам мы можем сказать, что в определенной степени диалог существует. Потому что есть практика общественных слушаний при принятии решений. Есть масса СМИ, которые делают простительскую работу по принятию решений. С другой стороны, мы можем говорить, что, наверное, этот диалог сейчас недостаточно эффективен. Почему? Потому что системной работы мы не наблюдаем. Общественные слушания, как правило, затрагивают только узкую группу заинтересованных людей по принятию того или иного решения. СМИ зачастую скажем так, в значительной части могут транслировать только одну сторону мнения. Нет механизма налаживания обратной связи от населения. То есть, допустим, власть принимает какие-то решения, но как она знает, как население на это реагирует? Именно ну, вот мы выдвигаем гипотезу и ставим точку зрения, что непосредственно вот социологические исследования могли бы стать тем инструментом, который бы показывал уровень напряжения в обществе, актуальную проблематику. И уже помогал власти тогда уже корректировать свои действия, свою политику, принимать те решения, которые вызывали бы меньшее сопротивление населения и, по крайней мере, были бы понятны для населения. А как налагодить такой диалог между владой и народом? Какие есть эффективные схемы Чи ефективні прийоми, щоб досягти, збільшити цей показник? Ну, я думаю, что в первую очередь этот процесс двусторонний. С одной стороны, как бы власть должна быть более открытой. То есть, если принимается решение, все-таки не должно быть нарушения процессуальных процедур. Если принимали бюджет, ну, должны были бы хотя бы этот бюджет немножко анонсировать, показать, дать понять, что там, что с бюджетом, какие основные позиции. А чиновники должны быть более открыты к людям. Должны, ну, не должно быть дистанцирования от людей. Должны быть показания, ну, они должны показывать, чем они занимаются, что они делают, объяснять свою деятельность. Во многом из-за недосказанности создается вот эта ситуация напряжения, которую мы констатировали. С другой стороны, люди должны также интересоваться, но у людей как бы ну, должен быть между ними, скажем так, модератор, модерация должна быть. Мы видим в этом это социологические исследования и в глобальном смысле это референдумы. Ведь непосредственно референдумы как раз направлены на то, чтобы знать волю народа, понимать в правильном ли направлении движется страна, регион и потом как бы принимать уже на основе этого решения. Но референдумы это достаточно дорогое, ну дорогой инструмент, поэтому вот социология могла бы стать э, недорогим, но достаточно эффективным инструментом, который показал бы, что происходит э, во мнении населения и как следует Скажем, корехувати или регіональну політику. А взагалі наше суспільство, воно готове до таких змін, до цього діалогу, Тобто воно готове писати самі запити, воно готове постійно чіпати владу, щоб змушувати робити якісь певні кроки, ходити на ті ж самі референдуми, якщо їх створять, чи вони готові до цього? Я думаю, що однозначно готові, і от события Євромайдану стали відправною точкою в этом процесі, тому що після Євромайдану самосознання жителів України, українців воно повисилось, а гражданська активність повисилася. вопрос в другом стоит. Не упадет ли она вот с будущим, наталкиваясь на отсутствие изменений, потому что, ну, с одной стороны повысят, с другой стороны люди наталкиваются на стену невнимания со стороны власти. Вот если это будет продолжаться дальше, то здесь выхода будет два. Либо тотальное неверие во власть, но оно выразится потом в игнорировании норм государства и норм законов и тому подобное, либо это в колоссальное напряжение, возможно, вылиться в массовые акции протеста. Поэтому здесь уже, скажем, у людей есть желание, есть конструктивное стремление, но здесь власть должна показать ответственный шаг и стимулировать вот те проявления активности, которые есть у горожан. Потому что все-таки если граждане активно проявляют активность по мониторингу власти, я думаю, что все мы живем в одной стране, и должна быть заинтересована, чтобы граждане были активны. Тогда, может быть, во многом можно будет на них опереться. Потому что есть много хороших общественных инициатив по улучшению жизни действий региона, страны. На них стоит обратить внимание и взять их на вооружение государственным институтом. Пока, к сожалению, вот в этом процессе, ну, эффективного диалога пока нет. От, э, народ мониторит дии влады. А че влада мониторит результаты ваших досліджень? Чи вони якось дивляться на них? И взагалі на влада разуважая на те, что бывают в социологии в нашей стране. Я думаю, что, к сожалению, ну, стоит признать, что отношение к социологическим исследованиям в Украине, в частности, в Запрошком регионе, достаточно э, специфическое. Когда идет период избирательной кампании, все политики более или менее значимые, политические партии, отдельные игроки, э, они очень часто пользуются социологией. Так, потому, они что да. То есть они манипулируют, они для, для, для личных целей, они используют для позиционирования себя. Когда же заканчивается избирательная, избирательная кампания? то интерес к социологии падает, потому что ну, она только воспринимается как придаток полит... политтехнология. В межвыборный период, как мы видим, интерес... Снижается, интерес незначительный. Но, ну, по крайней мере, то, что мы делаем в городе Запорожье, мы направлены на то, чтобы повышать интерес. Вот в конце года мы собрали масштабную пресс-конференцию, были все телеканалы. Ваш телеканал присутствовал представители печатных СМИ. То есть мы дали развернутую картину по всем основным процессам в жизни города. Обратили ли внимание на это власть, к сожалению, обратной связи, допустим, от мэра города, от допустим, мы не получили. Но также мы оповестили мэра города управление внутренней политики, дали им результаты. Я думаю, что, может быть, они ими воспользовались. Это будет тогда положительный момент. Но посмотрим. Але реакції ніякої все ж таки не Реакція було. Не було да. А можливо, ви знаєте, от в Європі, як ми вже говорили, що ми туди йдемо, там інше ставлення до соціологічних досліджень? В Європі соціологія пользується більше, скажімо, більшим уваженням, більшою популярністю, так можна сказати. Традиційно проводиться різні маси ісследований, і не посередньо не тільки політичних. Производяться ісследований по ценностним орієнтаціям населення, по актальній проблематиці, по всевозможним питанням, які можуть волнувати народ і населення Європейського. Европейских стран. И на основе этого корректируется государственная политика. Мы также знаем, вот в Украине проводятся также европейские исследования. Есть ESS, это European Social Service. Это проводит каждый раз в год проводится волна исследований по всем странам Европы, в том числе Украины, где меряют отношение к гендерному равенству, к семье, к, ну к религии по всем возможным вопросам на основе этого они помогут корректировать государственную политику на уровне всего Евросоюза и отдельных государств. надеюсь действительно вы эти знания и действительно вот это уже как, доведено. Ну это не факт, конечно. Ну тем более, что то, что это проводится, это проводится непосредственно на грантовые средства. Эти деньги выделяются государством, спонсорами отдельно, ну, отдельными институтами. То есть это ну, доказанный, скажем, доказанный инструмент, который пользуется эффективностью. Ну это, а если говорить про нашу страну, в нашей стране, возможно, за. Массовой информации может стать тем инструментом, как будут доносить до влады результаты тех самых досліджень, чи це інший инструмент, чи власть сама знаходится. Ну, однозначно, как бы средства массовой информации должны быть именно тем инструментом, которые будут носить. Но если власть будет только пользоваться вторичными источниками, я думаю, что всегда будет вопрос ангажированности тех или иных средств массовой информации, прислушаться ли к ним или не прислушиваться. Я думаю, что этот процесс должен быть более прозрачен, и как бы властные институты они должны все-таки в этом моменте настроить совместный диалог. К Смі, соціологи, власть і населення тогда наверное, это будет проще это будет ефективно, Ніхто не буде чувствовати когось то подвоха в этом процесі. От повертаючись до Запоріжжя, і в наш мэр Олександр Сін, ми говорили якось у нашій студії про те, що проводились таке заслідження на відкритість міських голів. І Олександр Сін там займав далеко не перше місце з усіх міських голів України. А, чи якщо Олександр Сін буде з'являтися в ЗМІ частіше? Відомо що він такий не не дуже любить приходити на ефіри або там давати інтерв'ю, чи це покращить його показник відкритості? Я думаю, это ну, как бы одна из составляющих открытости, да. Я думаю, что если он будет больше появляться в средствах массовой информации, но опять же, с какой риторикой, то есть ну, с каким содержанием, с чем он будет появляться. Если он будет освещать деятельность городского совета, себя в качестве городского головы, актуальной проблематики, я думаю, что это открытость увеличит. Но есть еще вторая сторона вопроса. Это непосредственно его работа в повседневных решениях вопроса города, это его подчиненные, это работа коммунальных предприятий. Все это формирует как бы, отношение открытости власти, потому что мэр, он является символом в целом, всей городской власти. Я думаю, что от этого будет зависеть ну, его восприятие, будет зависеть от того, насколько будут еще открыты его подчиненные. То есть это нужно устанавливать именно непосредственно нормы, скажем, делать такие, скажем, принципы открытости на каждом из уровней городской власти. Тогда будет комплексная картинка. Вы конкретно по миских головах не проводили никаких исследований? Ну, пока еще не проводили. Но ну, вы же понимаете, что именно непосредственно по городским головам э, мы не сможем проводить социологическое исследование, допустим, опросом. Я думаю, что это будет сравнительная характеристика основных там мэров областных центров по ряду критериев. Там, допустим, проведение брифингов, как часто они проводят, там, угу. количество упоминаний в СМИ там, и тому подобное. Ну, я думаю, что неплохая тема для исследования. Возможно, в будущем мы проведем непосредственно вот такое исследование. То есть, именно вот такими инструментами и вымеряется открытость. Кількість брифингов, кількість пресс-конференций. Да, и так, ну и так, плюс так. вот то, что мы говорили, насколько э, возможность попадания к нему на прием, возможность mm -hmm. реакции на обращение, как, как это быстро происходит, насколько, допустим, полно, это отписки или не отписки. То есть, ну, на самом деле, индикаторов по открытости даже того же городского головы и достаточно много. Mm -hmm. от, чи, чи порівнюєте ви результати своїх соціологічних досліджень з іншими областями, якусь тенденційність, як наша область на фоні всієї України виглядає? Ну скажімо, то, що ми, ми сравнювали нашу область із іншими областями, в з цілем, якими? Чи З, усіма, чи з якимись конкретними? Ми, ми брали, В принципі, ми брали от по всій Україні і Запорожжі. В цілому, Запорізький район демонструє такі, середньоукраїнські тенденції. І от те показатели по напряженности, о которых мы говорили. В конце декабря также был отчет с логической группой Research and Burning Group. Они также сделали комплекс исследований по всей Украине, где они тоже говорили, что ситуация нагнетается и обозначили, в принципе, схожие тенденции. Я думаю, что сейчас в Запорожье в значительной степени не отличается от других регионов. Возможно, в каких-то аспектах вот наша такая приграничная зона, зона приближенность к Донбассу, она влияет. Но в аспекте открытости власти каких-то социальных тенденций, я думаю, что мы схожи с украинскими Тенденціями кія. А самі люди Запорізької області, Запоріжжя, вони стали більш активними в порівнянні там з квітнем-грудним. Так, ви проводили ці дослідження? Да. Uh, Ми проведіли дослідження в апрелі 2014 року. Uh, У нас є графіка, до речі, про активність людей. Зараз давайте покажуть режисери на екрані. Так, и рассказывайте. коли вы что, что за а, вы задавали? Да, мы задавали вопросы готовность участия в массовых акциях, если будет, если массовая акция будет касаться их интереса. Я хочу сразу сказать, что Uh, этот опрос, он был не направлен на изучение какого-то протеста к чему-либо или на формирование. Этот опрос был непосредственно направлен на готовность и активность горожан. То, То есть вы не ожидали, что будет такой результат? Да, ну, мы, не, мы, не, мы не думали, что будет такой высокий показатель. Вот в апреле он составлял суммарно, скорее, да, и точно буду участвовать в массовых акциях протеста, 32 Сейчас uh -huh. суммарно этот показатель в декабре, в декабре, в конце года, он уже составляет 42 Вы казалось, что такие результаты доследования вас сдевывали? Ну, а, так. Не то чтобы удивили, я думаю, что, ну, вызывает определенное внимание. Понимаете, в чем просто? Не стоит эти показатели привязывать к каким-то конкретным акциям протеста, там, проевропейским, пророссийским, связанным с каким-то политикой, государственной связанным. Это просто готовность людей отстаивать те или иные вопросы, которые их волнуют. А в чем, что вызывает внимание, что вызывает определенные опасения? Смотрите, если мы в апреле после событий Майдана все уже закончилось, был, был уровень около 30% готовности выходить. По идее, этот показатель должен был снижаться. Почему? Потому что есть там обновление власти, новые принципы работы, и в общем начинает потихоньку обновляться то что мы видим сейчас увеличение на 10 процентов означает то что это индикатор того что власть по сути тем или иным образом не устраивает горожан потому что ну они готовы оставить свою позицию дальше то есть уровень протестности нарастает мы должны понимать что это именно сигнал для властных структур, что что-то идет не так, скажем. На это нужно реагировать, потому что если люди готовы выходить с протестами против тех или иных решений власти или отстаивать свою точку позиции, это носит деструктивный характер, и так или иначе это будет дестабилизировать ситуацию работы всех основных социальных институтов. Поэтому ну вот, я думаю, что на эти показатели стоит обращать внимание и понимать, откуда они происходят, почему они происходят и что нужно делать, по какую работу активизировать население. А уже эти результаты доследования вы показывали, местные власти конкретно относили так им да, ну мы вот э, это было вчера, мы сделали рассылку, ну их оповестили всех. Ну, пока на сегодняшний день, тоже с их стороны, реакции мы не получили. Не отримали реакции. Ну, это вызывает определенный, но я думаю, что ну, я они думаете, могут взять ее в работу. Да, им мы должны это быть интересно, потому что они взяли это в работу, работают, просто нас не оповестили, но ну, это было бы неплохо. Если они полностью игнорируют это, ну, наверное, это нехорошо, потому что. ну к социологии можно относиться по-разному, и к этим результатам тоже. Но если динамика настолько явная, она уже на протяжении с апреля по декабрь, ну, мы можем на это закрывать глаза, но рано или поздно это в какие-то непонятные общественные трансформации, которые уже будет сложно контролировать. Я думаю, что эти процессы нужно с ними работать превентивно, нужно их э, на том этапе, на котором можно влиять, нужно на них влиять и направить конструктивное русло. Ну да, я думаю, что местной владе наоборот было бы интересно вас в качестве союзников, потому це... что, как вы считаете, не могло статься так, Так, що навпаки люди помітили, що є такі взагалі акції протесту. Бо, якщо до Майдану згадати, люди в принципі не виходили, не відстоювали свої права, вони ніяк не заявляли свою громадянську позицію до акції протесту, э, скептично дуже ставилися. Зараз змінилося э, Змінилися настрої. Чи не свідчить це можливо про те, що навпаки люди повірили в такі протести, як Однозначна, дієвий засіб? Ви абсолютно праві. І ці процеси почалися з 2004 года, когда был перший майдан, когда люди вийшли, з допомогою этого залишили свою точку зору. Потом були налогові Майдани, були Майдани-Чорнобильців. І потом ми вже получили в 13-14 году Євромайдан, который принес результати по свержению власті. А, то есть мы ввели как бы ну не мы а, ну да, мы все украинцы мы ввели прецедент решения вопросов политических социально-политических с помощью протестов с помощью майданов если ну утриров как бы обобщать вот те протесты которые есть, это майдан вот с помощью майданов мы решаем свои вопросы но эта практика но она не должна быть повседневной потому что невозможно решить все вопросы именно протестами потому что на длительный период После протестных этих мероприятий ситуация в стране и в регионе дестабилизируется. Мы должны еще после каждого Майдана выходить э, ну, очень большое время, чтобы выйти на, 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 на путь развития. Я думаю, если мы будем идти таким путем, мы никогда не двинемся, и очень, ну как бы, наша страна и регион не сможет развиваться системно, потому что будут постоянно какие-то откаты назад. Ну и плюс мы должны понимать, в чем особенность вот именно этого отрезка, который был сейчас. Если говорить об апреле и о том уровне протестности, то с активизацией военных действий, с активизацией АТО, скажем, в Украине было не принято устраивать какие-то акции протеста, потому что так или иначе все акции протеста были направлены на дестабилизацию, и они так воспринимались, и СМИ так позиционировались. Поэтому люди очень много сдерживались и не выходили на какие акции протеста. Но после принятия бюджета, после принятия пакета социально-экономических реформ, скажем, мы увидели протесты в Киеве, это были протесты в профсоюзах, мы увидели в Запорожье протесты, мы увидели ряд других акций. То есть в обществе появились уже прецеденты волнений при боевых действиях. То есть, грубо говоря, да, боевые действия как бы идут, но мы все равно должны оставить свои точки зрения. Я думаю, что сейчас это породило, еще скажем, открыло еще большую дорогу для будущих волнений. Потому что до этого, возможно, люди себя сдерживали тем, что сейчас нам нужно пока консолидироваться, а не выступать против чего-либо. А вот то, что мы сейчас увидели, прецеденты протестов, они дают дорогу для других протестов. Поэтому сейчас это в войне опасно. Скажите... Раніше у нас є два види таких мітингів: це коли люди виходять на підтримку чого-небудь і ну, там акції в пам'яті або ще і є акції конкретно протесту. Чи можна назвати що зараз багато акцій це більше дань моді або такий тренд? І можливо з часом цікавість до таких акцій все ж таки буде падати. Но Мы должны разграничивать акции, которые, ну, именно памятных событий или возложения цветов, mm -hmm. марши мира. Я думаю, что мы сейчас, когда мы задавали эти вопросы и анализируем ситуацию, мы именно меряем непосредственно те акции, которые направлены на протест чего-либо, отстаивание своих каких-то идей, протестными, демонстрации, несогласия. Я думаю, что... Мода на это не пройдет до тех пор, пока люди будут понимать эффективность этого процесса, с одной стороны, а с другой стороны, пока не будут другой альтернативы получения ответов на те вопросы, которые их волнуют. До тех пор это всегда будет в моде. А то, что вы говорите по поводу марша мира и і стов пам'ятных мероприятий, я думаю, что ну, мода бувають на это не просто, видно. Бывают акції, которые маршрут и так далее, там лунали, я не кажу, що за останні події бандуть, ще когось геть и так далее. Тобто как-то такі Такие акции. То есть, как будто они и вышли, за что конкретных таких гасл не было. Но это же и тоже акция протеста. Ну, это, это, я думаю, что это в глобальном смысле. Я думаю, что это также да, прецеденты массовых акций, каких-то массовых таких мероприятий, которые тоже будут стимулировать дальнейшие массовые мероприятия. Но ну, я думаю, что все-таки стоит ограничивать именно непосредственно от протестных акций. Потому что протестные акции, они носят на другой характер, у них другие цели, задачи, и там вообще даже другая энергетика в целом. Как бы. Ну, дань времени, то, что даже на маршах мира мы слышим банду Гетти, другие слова. Я думаю, что это пережитки тех процессов, которые были в 2013-2014 году. Потому что все-таки режим вроде бы сменился, нет того президента, нет той партии, которая, так скажем, угнетала украинцев, ну или как если апеллировать к общественному мнению или к средству массовой информации. Но проблемы не решаются. То есть я думаю, что сейчас во многом искусственно создаются образы врагов внутри, чтобы можно было на кого-то свалить те определенные неудачи, которые есть у нас в социально-экономической политике. Я думаю, что этот путь, он Путь деструктивный, потому что в тяжелых военных условиях, в социально-экономических условиях, мы должны консолидироваться. И представители власти на всех уровнях, в том числе и в какой не конструктив. Представ... Представители власти, они должны... Ну, им непосредственно консолидировать. Они должны консолидировать что, Они должны э, какие-то доносить месседжи, что у нас есть враги там в партийной системе. То есть, если они есть, ну, давайте их тогда как-то наказывать по суду и ну, избегать вот этого общественного нагнетения. Потому что, так или иначе, вот, у той или другой политической партии есть последователи, есть избиратели. Вы тогда прямо декларируете, что избиратели, они тоже преступники. Но все это вносит дополнительный раскол. Мы должны только говорить о том, что сейчас есть сложный условий, мы должны консолидироваться для развития, для сохранения страны, для развития ее и будущего процветания. ми будемо йти таким путем. Я думаю, що кажди здравомислійний чоловік буде в будь свою лепту в розвитку України. А взагалі акції протесту як механізм впливу на владу вони. Ефективні, чи можна. Можна показати вони... українські реалії ефективні. Але в нас все ж таки було не, не дуже мирний в результаті протесна акція. Загинули люди. все ж таки, А якщо мирні, без жертв, без нічого, просто виходити з вимогами, а, закликами і просити те, чого тобі треба. Тому чи можна цього добитися? Реально змін до, досягти? Я думаю, що можна, і, як і показує практика, це теж приносить результати. Тому слідство і тот налоговий майдан, який був, і протести, які були по бюджету. по по соціальному економічному пакету реформ все таки які-то норми були відменені, які то налоги були все таки сокращені, льготи оставлені. То, все таки, якщо власть види, що громадська активність большая, вона буде к неї прислужуватися. Так, ви э, казали про суспільний вибух, який може або не може відбутися у Запоріжжі, то він відбудеться чи ні? І що це таке взагалі? Ну, я думаю, что социальный взрыв, мы в этом контексте имели в виду, что вот частые акции протеста, массовые акции протеста различных слоев населения, различных социально-демографических групп. Опираясь на те исследования, которые мы сейчас видим, при сохраняющейся динамике, при сохраняющейся действиях власти украинской, городской, я думаю, что, возможно, такие протесты будут. Если власть все-таки начнет корректировать свою политику, все-таки проводить работу по общественному диалогу, тогда, наверное, мы этого избежим и сможем направить ситуацию более в конструктивное русло. То есть наш прогноз, что такой позитивный, что все-таки власть, она возьмет эту ситуацию под контроль и начнет работу в этом проводить, и мы все-таки избежим. Потому что в Запорожье мы не имеем права дестабилизировать ситуацию никаким образом. Потому что да, поиски, мы да. именно близость к АТО, близость к Донбассу, она возлагает нас очень большую ответственность. Мы должны здесь очень четко отслеживать все моменты по протестности, но мы не должны их подавлять какими-то силами, -то. мы должны понимать их причины и все-таки на уровне конструктива эти причины убирать. Дякую, Аскаде, за те, що поділилися з нами цією інформацією. За те, що зібрали її і донесли до суспільства. Я нагадаю, що нас у гостях сьогодні був Аскад Ашорбєков. Це заступник керівника соціологічної компанії Dependent Researching Group. Ми сьогодні говорили, чи чекає на Запоріжжя суспільний вибух. З вами була Катерина Свереденко. На сьогодні це все. На все добре. Вільний простір будні.